Дальше мы заходим в потрясающую гостиную. Лаконичная, стильная, просто невероятная. Сколько деталей. Какой вид открывается из этой гостиной. Как это красиво. Классная, стильная, отличная мебель. Просто. Какой невероятный бассейн. И все это вот с этим видом. Как думаете, как можно себя чувствовать, живя вот в таком доме? Просто роскошь. Это очень красиво.